Всем привет! У нас идет третий сезон, последняя неделя слияния, босс Архаш. И эта команда для тех, у кого нет Зефи. Долго думали, как решить проблему, пробовали через Утиора. Там было все сложно и теряли урон. Но вот сегодня придумал такую команду. Сам не ожидал, что так получится. Весь бой, все герои простояли. Урон, как видите, просел на чуть-чуть абсолютно, потому что просто от одного сета нам пришлось отказаться и поставить другой, чтобы у Лидии сделать разгон на 18 секунд, чтобы она попадала в цикл, потому что она как бы эпик, и за всякие там пробуды, как у Лех, да, то здесь так не получится. В рунах также не получилось, поэтому просто поставил другой сет. Ну и, собственно, перейдем к самой команде. Код команды будет в описании, но сейчас мы разберем подробности, потому что очень много всяких нюансов. Первое, это очень важна именно вот эта расстановка. У меня в ней получилось именно, чтобы мы полностью все выжили и спокойно стояли. Потому что, допустим, когда у нас есть Зефи, мы выставляем вперед вообще Эрзиласа, и он у нас там что-то танчит. И в момент, когда у нас висит неуязвимость от Зефи, да, мы берем и успеваем отхилиться. Тут у нас нет никакой неуязвимости, и у нас все принимает вот эта Лидия. Я еще чисто для урона сделал ее в атаку. Также обратите внимание, что ей очень нужен, ну так по сути дела-то, вот этот талант, чтобы усиления дольше висели. Но у меня не было камней, я его не вкачал, но я все равно смог достоять до конца. Я поставил вот этот сет, чтобы чисто ради ускорения, это раз. Плюс, ну, он там бафает на атаку, что-то там, на защиту, на ОЗ. Ну, в случае защиты ОЗ он бафает конкретно Эрзиласа. У Лидии должно быть меньше всех хп, это очень важно, поэтому я сделал ей атаку. Обязательно вещь на отхил, будь то бронька, будь то перчатка, неважно. Я поставил на защиту, все остальное у меня вообще идет в атаку. Вообще вот просто максимально, потому что я поставил орган и хочу увеличить при этом еще и урон. Все руны у меня на атаку, но при этом я пытался ловить ускорение. У меня получилось 61, это в принципе достаточно, чтобы цикл был 18 секунд, ну 17,9. У нас получается боевой и ульта. Активирует боевой. Боевой у нас бессмертие. Получается, мы в нужный момент просто ультуем, ловим бессмертие. Более, конечно, стабильно было бы все-таки с тем талантом, который я вам показал. Если камни есть, конечно, да, лучше возьмите. Но как бы я и без него прожил. Далее у нас Бернейт, вот такие таланты. Тоже обязательно вещь на отхил. Точность. В урон вообще ничего там не вникал, потому что главное сделать лельку максимально крутой. Все остальное не важно. Остальные должны просто жить, что-то там ловить по чуть-чуть плюшки. Каждый должен выполнять свою задачу. В данном случае Бернейт должна просто вешать разлом, вешать на команду баф. Ну и, собственно, жить и чуть-чуть подхиливаться. Также и Сентрелия. Тут две части из сета поставил. Вот этот мифик. Часы, потому что с часами у меня урон выше. Не знаю почему. Ну, вот так вот. Тесты, тесты, тесты. И мы пришли к тому, что с часами урон выше. И также перчатка на отхил. Все, вот такие таланты. Далее у нас Эрзилас. У меня был вот этот талант, я взял вот этот, просто чтобы он настакивал себе урон. И ему было чем отхиливаться. Потому что, блин, он бьет, а ему нечем хилиться. Поэтому взял тот талант. Эрзилас вообще весь у меня в защиту, все что можно. Тут защита, тут защита, тут защита, все в защиту. Ну и чуть-чуть урон, чтобы когда он урон наносил, он мог выхиливаться. Потому что кроме как сам себя, никто тут тебя не выхилит. Все равно боссы по чуть-чуть тычки делают и наносят нам урон. Ну и собственно Лильванис у меня вот такая красоточка, молодчиночка, девчоночка. Наносит урон. То таланты, в принципе, там классические. Тайминги я использую вот такие. Сначала у меня было здесь 12, потому что, блин, там что у Теором, что Зефи у всех стояло 12. Но на 12 я умирал. Сдвинул чуть-чуть вперед. И, в принципе, этого хватает мне, чтобы наносить нормальный урон и при этом жить. Если вкачаете талант, то, в принципе, можете поставить на 12. Вы, получается, будете чуть-чуть раньше активировать бессмертие и на секунду еще и позже заканчиваться. Оно, в принципе, успевает и отхилиться, плюс там щиты непонятно откуда вообще берутся какие-то. Даже не вникал откуда, не главное, что это работает. Все, и, собственно, вот так проходит бой. Полностью показывать
Не знаю, смысл есть, нет. Получается, сейчас все плюшки будут лететь чисто в нее. Хотя давайте, да, до конца пусть бой пройдет. Может быть, даже урон будет чуть другой. Вот можете наблюдать, как вообще что происходит. Так, ну что ж, вот такой вот урон у нас получилось в данном трае нанести. На 15 миллионов меньше, чем в первом трае моем. Но, тем не менее, сами знаете, рандом. Сколько данная пачка может максимально выдать, я не знаю. Также еще один моментик такой для тех, кто досмотрел до конца. Если вы какой-то там ультра фартовый пацан или девочка, неважно, и у вас там руны прокнули жестко, да, и вы можете ускор собрать тут, именно чтобы хватало. Вот у меня не получается, допустим. Если вы соберете ускорение каким-то чудом, чтобы было откат на 18 секунд, то в принципе можете вернуть вот этот сет, который в принципе до этого стоял на другом герое. Вот этот, получается, сет Снежной горы. Вот мы будем также стакать атаку нашим союзникам, и урон от этого еще и вырастет. Но сами понимаете, не так просто собрать 60 ускорения в рунах, поэтому это уже где-то там за гранью невозможно, но тем не менее, мало ли вдруг. На этом в принципе все. У кого какие вопросы есть, пишите в комментариях, либо в телеграм-канале. Старался все-таки для тех, у кого нет зефи, потеря урона просто, сами видите, минимальная. Все, будем заканчивать. Всем спасибо за просмотр, до скорых встреч, всем пока.